Грузія була однією із перших країн у світі, яка прийняла християнство як державну релігію. І це завдяки святі рівноапостолі Ніно. Вона була сестрою Георгія Переможця, який є покровителем Грузії. Грузини нація дуже віруюча. І одним з найбільших свят є Великдень. Пасхальный пост, как и во всех христианских православных странах в Грузии, это особое отношение, особо строгий пост и особое, с особым благоговением готовятся к праздновать этот величайший христианский праздник Пасху. часто к этому дню проращивают пшеницу. Ростки пшеницы тоже как окрашенное яйцо, символ возрождения к жизни, что есть Иисус Христос для всех верующих. Это дар жизни от Господа Бога нашего. В Грузии для нас это очень большой праздник. Мы готовимся к этому празднику чуть ли не больше недели всегда, начиная уже с четверга, с большого четверга, четверга у нас так называется. Зажигаем огонь, у нас собираются во дворе все, и молодежь, и взрослые. Ну, молодежь очень, конечно, активно в всем этом принимает участие. Уже начиная с красной пятницы, мы красим яйца, варим их в красный цвет. Ну, с прямым переводом с Грузинского, красная пятница у нас называется. Эти яйца мы, конечно, ни в коем случае не трогаем до воскресенья. Кто-то обязательно охраняет все время, потому что э, пасхальные яйца для нас очень вкусные, они, у них э, другой совсем вкус. Я даже передать не могу, я очень люблю эти яйца. Э, печем дома куличи. У нас куличи называются, они вот, пасхальные, как хлебцы, только сладкие, там изюм добавляем. В основном дома стараемся, опять. Сейчас с этого прекрасного места мы находимся в районе Казбеги, в деревне Степанцминда. Казбеги – одна из самых высоких гор в мире. И также здесь на большой высоте собор Святой Троицы, который построили в 14 веке. Это одно из самых святых мест в Грузии для нас, вообще, грузинов. Отсюда я хочу поздравить всех телезрителей, Свит Онлайн, весь украинский народ с этим большим, праздником Христос воскрес. Воистину воскрес. Мистом <плес> Цкета Святая столица Древней Грузии. Местные, говорят, на свете лише два таких места Иерусалим и Мцхета. Перші поселення у цьому місті з'явилися ще в 19 столітті до нашої ери. Потім воно було столицею Східного Грузинського царства. Але навіть не це головне, саме у Мцхеті Грузія прийняла християнство як державну релігію. І до сьогодні всі головні події Грузинської церкви відбуваються у Мцхеті. В Мцхете под храмом святой Цховели погребена одна из самых больших святынь всего христианского народа. Это хитон Иисуса Христа, его надельная рубаха. По преданию, в Мцхетские евреи первосвященник по имени Ильос присутствовал при казни, при распятии Иисуса Христа. Позже он выкупил хитон у одного из римских стражников и привез его в родной город, в город Мцхета привез как гостиниц для собственной сестры. Девушка крепко прижала его к груди. В этот момент она скончалась, скорее всего, от большой энергетики, которая могла исходить от этого хитона. И здесь же, в центре Мсхета, она была погребена вместе с этим хитоном. Спустя несколько столетий на эту землю, на землю Иберии, пришла святая Нино. Святая равна апостольная Нино считается просветительницей Грузии, и именно благодаря ее деяниям Грузия приняла христианство как государственную религию. Уже после того, как царь Мириан, это первый христианский царь Грузии, решил принять христианство и крестить всей, всю Грузию, было решено построить храм в центре Мцхета. У четвертому столітті ще за життя святої Ніно, на одній із вершин у мцкеті поставили хрест. А після того, як розинська церква стала автокефальною, на цьому місті виріс храм його так і назвали Джварі, що в перекладі означає хрест. Храм был построен таким образом, что крест был э, в центре храма, вооружен э, на большой каменный постамент. И здесь э, поныне проводится богослужение, это действующий монастырь. Храм Джварі був споручений наприкінці шостого століття. Ім'я архітектора залишилося невідомим, але він увійшов в історію, бо був першим, хто збудував храм без колон. Ні час, ні вороги не могли знищити цей храм. Напевне, тому що Бог його оберігав. Для вас значит этот храм, как часто вы сюда приходите? Наша, как говорится, наша гордость. Ну, часто не часто мы в Белисе живем, но когда приходит сейчас у нас гость, гостья из Еревана, из Армении, вот мы привезли, чтобы показать, да, сюда вот, дуже гарне історичне та дивовижне місце. Ми не очікували, що побачимо тут таку красу. Нам розповідали про Грузію у Дубаї. Ми подивилися на карті, де це місце, і вирішили дізнатися про ці святі місця. 1996 року. Храм Джварі став першою історичною пам'яткою Грузії, яка увійшла до списку надбань культурної спадщини ЮНЕСКО. У Грузії майже немає нехрещених людей. Хрестини відбувається на й день після народження дитини. А якщо в родині третя дитина або більше, то обряд проводить сам Патріарх Ілля, другий. настолько узы, если говоря по вашему кумовству, переходят далеко, что они носят более родственный характер, нежели кровный родственник. Вот, например, по грузинским традициям кровная родственная связь переходит до шести поколений, а вот родственная связь по крещению кумовство переходит до девяти поколений. То есть, когда, допустим, в Грузии создаются семьи, они практически изучают родословную, чтобы в девяти поколениях не было родственной связи по линии крещения. А вот по крови только шесть поколений. Історик Бахушті Бакратіоні так описував святкування Великодня у Древній Грузії. Люди після служби Божої виходять на вулицю, вітають одне одного, перекушують і йдуть у двір. Там їздять на конях, стріляють з лука, а потім відбувається велика трапеза з участю священнослужителів. Окремі люди йдуть від хати до хати. І співають, восхваляють Бога у своїх піснях. А їх пригощають великодніми стравами, вином і дарують червоні яйця. Так у Грузії називають писанки. конечно, в каждой семье стараются накрыть очень торжественный стол, должен быть богатым, вот, и люди в разных регионах разные обычаи. Ну, как у вас тоже Христос воскрес, Христи Ахстга, Чашмарит, воистину у нас тоже так это все. И потом, конечно, в честь этого открывают, снимают квеври. Грузия – это очень интересная, хорошая традиция, потому что зидаши – это глиная кувшин, который закапывается в земле. Каждая зидаши имеет свое э, христианское имена, которые э, которое открывается именно в то э, день, когда идет праздник Святой Георгии, праздник Святой Марии, на Пасху. «Бека» — это мой винодел э, в этом заводе, кувшинном заводе, который ухаживает э, за нашим вином. — И сколько там литров? — Две тонны. И ну, в чем э, вся философия и весь секрет нашего кувшинного вина? Первое — то, что это глиняное, это антисептик, температура стабильная. И еще самое главное, что он имеет энергетический связь с Землей. Великолепный напиток. И еще из космоса получает огромную энергию. И это получается, что он с характером. Это вино, как воздух, как вода, как жизнь. Это называется, как щипучая а спарклинга, она еще не созрела, она молодая. Очень тяжело передать даже словами, такое удовольствие можно получить, какой букет в этом вине. И не только в этом вине, в этом погребе вот такая аура стоит, даже не пить вино, можно напиться. В Грузии можно даже опьянить и без вина. Но быть в Грузии и не попробовать их вкусного вина, это Пропала поїздка, але для цього є навіть екскурсійні дегустаційні тури. Перш за все, потрібно попікуватися і побачити в договорі страхування, що підпадає під виключення, тому що алкоголь, як правило, в страхових компаніях це є виключення. А якщо ви їдете саме в такий тур, то звичайно це можна включити в опцію, і буде вам все дозволено. Love. Me.